Сечеслав, значит, мы провели исследование, наши историки обращались в архивы. Единственное, кто предлагал переименовать Днепропетровск в Сечеслав, это были оккупационные войска нацистской Германии в 40-е годы, вот когда они здесь находились. Поэтому я убежден в том, что сегодня все эти вопросы, они будут разъединять Украину, разъединять наш город. А задача стоит у нас вот такая, чтобы Украина была единая, чтобы жители Украины относились друг к другу с добротой, с дружбой. И, в принципе, во время советской власти это так и было. И поэтому Украина была сильной и могущественной. А как вы относитесь к переименованию отдельных улиц? То есть не города, а отдельных улиц? Вы знаете, я скажу следующим образом. Опять же, можно переименовывать, можно вносить какие-то изменения, но вопрос в том, что сегодня людям нечем платить за коммунальные услуги, не за что купить лекарства, не за что обеспечивать свои семьи. И опять же, кто бы нам что ни рассказывал, это все обойдется в копейку именно для граждан, даже не для бюджета украинского. Поэтому сегодня уже есть цифры от 5 до 25 миллиардов гривен будет стоить переименование по всей Украине. Если у нас есть лишние деньги, но я думаю, что у нас их нет. Поэтому мы, естественно, относимся к переименованиям отрицательно. Спасибо.